Тающий ветер. Чайник Рассела. Аннотация. Памяти Бертрана Рассела и во имя философии науки. В зоне 3615 сектора МИД-5 пояса астероидов было привычно пусто. В этом смысле пояс вообще ничем не отличался от остального межпланетного пространства, те же мегаметры пустоты. Ну да, вероятность столкнуться с чем-то больше булавочной головки не 1 к триллиону, а 1 к миллиарду. Велика ли разница с практической точки зрения? Поэтому экипаж, какое громкое слово, патрульного полицейского катера состоял всего из 2 человек и мог позволить себе и поспать, и потрепать языками, полностью полагаясь на сканеры пространства. Недорогие, но вполне добротные. Парочка, сидевшая в катере, представляла сплав опыта и молодости или старости и неумения, кому как удобнее. Васька, лопоухий, рыжеволосый раздолбай с веснушками пополам с угрями на лице, вообще, по мнению окружающих, получил значок исключительно по недосмотру высших сил. Единственное, что он умел хорошо, это болтать, да и то обычно не впопад. Его подсунули напарником к Бурлаку. Имя Бурлака благополучно забылось за давностью лет, но это не парило ни его, ни коллег полицейских. Прозвище свое старик получил еще в юности, когда, будучи служивым, благополучно дотолкал свой заглохший истребитель до авианосца, дрейфующего в десятки километров от места происшествия. Почему он был один, не вызвал подмогу и не бросил машину, история умалчивает. Неказистость нового напарника Бурлака не особо волновала. Больше того, старик очень любил учить кого-нибудь, да и поучать не отказывался. А Васька был для этого находкой. Сам по себе не дурак, но с крайне малым багажом знаний. И Бурлак с большим удовольствием примерял на себя роль наставника в те редкие моменты, когда не ел и не дремал в кресле пилота. Рубка катера, ох уж эти официальные термины, каморка, 2 на 2 метра, в которой хватило места только на пульт управления и 2, к чести сказать, очень удобных кресла. Бурлак дрых. Храп его заглушал мерное гудение двигателей и токкату, которую отбивал Васька на стальной рамке пульта. План был прост и банален до безобразия. Пролететь положенные 750 тысяч километров, просканировав пространство на предмет кораблей и прочих странностей, и возвратиться на базу. Катер шел ровно, настолько, что полет в пустоте легко можно было принять за дрейф. Ориентиров все равно нет. Даже Юпитер, виднеющийся как крохотное размытое пятнышко, был слишком далек для этого. Васька мутными глазами пялился в головной экран, заменявший окно. Читать звезды давно надоело. Картину созвездий перед глазами он давно запомнил наизусть и мог бы перерисовать ее с точностью матерого астронома, разбуди его хоть в 3 ночи. Поэтому лишнюю звездочку он заметил не сразу. Ну откуда, скажите на милость, ей тут взяться? Однако, когда звездочка превратилась в белое пятнышко, парень встрепенулся и посмотрел на пульт. Радар молчал. Это могло означать одно из двух. Либо корабль пришельцев, либо что-то очень маленькое и керамическое. Да, смешно сказать, но полицейские сканеры не видели керамику. Это мало кого волновало, а уж как это обнаружили, история достойна отдельного рассказа. Но факт остается фактом. Однако, поскольку в пустоте космоса, по сути, было взяться неоткуда, Васька поспешно разбудил Бурлака. «Апчхи!» – послышалось в ответ. «Чего случилось?» «Там». Васька ткнул пальцем в экран. «Что там?» «Что-то». Бурлак, наконец, проморгался спросонья и соизволил проследить за пальцем напарника. «А, так это чайник». «Какой?»
Чайник Рассела, Васька. Чайник Рассела. Бурлак снова закрыл глаза, но сон ушел. Он поворчал что-то про себя, но добродушно взглянул на парня. «А ты, что ли, не знаешь этой истории?» Васька помотал головой. «А имя Бертрана Рассела тебе знакомо?» «Вроде не». Бурлак разочарованно крякнул, но заговорил. Виднейший астрофизик своего времени. Участвовал в модернизации Джеймса Уэбба. Сноска. Космический телескоп имени Джеймса Уэбба. Орбитальная инфракрасная обсерватория, которая предположительно заменит космический телескоп Хаббл. Разрабатывал возрожденный ОВЛ. Сноска. Overwhelmingly Large Telescope. Дословно подавляющий большой телескоп, на настоящий момент отменный проект 100-метрового наземного оптического телескопа. Пытался расшифровать ВАУ-сигнал. Сноска. Сигнал ВАУ, английский «Ого». Радиосигнал, зарегистрированный 15 августа 1977 года радиотелескопом «Большое ухо». Теоретически может иметь искусственное происхождение. Безнадежное дело, но надо сказать, что именно оно занимало его больше всего. Чем старше он становился, тем сильнее. Влияние он имел громадное. В 2000, дай бог памяти, 80-м возглавил SETI. Сноска. Проект SETI Search for Extraterrestrial Intelligence. дословно «поиск внеземного разума». Общее название проектов и мероприятий по поиску внеземных цивилизаций и возможному вступлению с ними в контакт. Подмел все под себя, централизовал организацию. Бурлак взглянул на Ваську и заметил расширившиеся от обилия терминов глаза. Инопланетян он пытался найти. Помешан был на этом. Дело, может, и неплохое, если без фанатизма к нему подходить, но без фанатизма не обошлось. А катер тем временем почти догнал чайник. Уже можно было различить носик, ручку и голубой узор на боку. Васька благоговейно глядел на это чудо, не переставая слушать старика. А началось все с той злополучной фотографии. В кабинете при лаборатории исследовательского корабля Мак Брейсел над рабочим столом склонился поджарый, высокий, седовласый мужчина с резкими и даже неприятными чертами лица. Он никогда не был публичной персоной. Пиаром вместо него занимались другие. Этот же человек пробивал свои интересы среди ученых и бизнесменов. Что скрывать? Бертран Рассел никогда не был душой компании, но его уважали, а некоторые даже боялись. Стол представлял собой ту смесь порядка и хаоса, свойственную аккуратным, но лишенным свободного времени людям. Подставка для ручек, декоративный звездный глобус, пепельница и другие мелочи занимали свои места по краям. Туда же была сдвинута недопитая чашка и старый заварочный чайничек с голубой каемкой, подаренный когда-то скоропостижно скончавшейся женой. Остальное же завалено бумагами. Но было там еще одно – фотография. Сейчас она лежала прямо по центру и почти горела под взглядом ученого. Достоверно известно, что на ней запечатлен астероид, каталожный номер которого никому ничего не скажет. Сделали ее почти случайно. При пролете пояса очередным беспилотным аппаратом вспомогательная камера забарахлила, и ее отлаживали дистанционно уже в полете, а астероид подвернулся по пути. Его сняли, чтобы проверить работоспособность фотоаппаратуры. Поэтому кадр получился смазанным, нечетким, но обладающим одной особенностью. На поверхности астероида виднелось нечто неестественное. Что угодно. От дефекта камеры, почти 100% вероятности, до короля единорогов.
Бертран Рассел видел на этом снимке потерпевшую крушение летающую тарелку. И все бы ничего. Но ученый уже имел достаточно влияния и денег, чтобы свое предположение проверить. Поэтому он снарядил экспедицию. Дорогую, трудную, пилотируемую. Было бы в разы проще и дешевле отправить туда еще один зонд с исправной камерой. Но этого Расселу не хватило бы. Он хотел увидеть все своими глазами. Вот дубина! Да. А кто совсем недавно чайник за корабль пришельцев принял? Не за пришельцев, а за неопознанный летающий объект. И действовал по инструкции так-то. Ты инструкцию хоть раз читал? Подколол Бурлак. Но, увидев вытянувшееся от обиды лицо Васьки, примиряюще хмыкнул. Ладно, ладно. Все правильно сделал. Слушай дальше. В дверь постучали. Не дожидаясь разрешения, в кабинет вошел широкоплечий человек в флотской форме с погонами контр-адмирала. Рассел не соизволил поднять глаза и даже просто выслушать его. Офицер не успел перешагнуть порог, как услышал короткое рубленное. «Вошли в сектор». «Так точно». Ответ прозвучал почти презрительно. Адмирал не скрывал своего недовольства. 5 минут назад. «Я пойду на мостик. Можете идти». Челюсти военного сжались. Он несколько секунд боролся с собой и сдержался, выдавив почти вежливое. «Не приказывайте мне, что делать. Это моя экспедиция». Голос ученого был спокойный, но отчитывающим, как у преподавателя, вдалбливающего студентам давно известные факты. Он все так же смотрел на фото. «Это мой корабль», – настырно повторил адмирал макушки Рассела. Тот впервые удосужился посмотреть на вошедшего. Их взгляды встретились, и адмирал не сдержался. «Вы знаете, что я про все это думаю? Приказ мне спустили сверху, навязали вас, вашу дурацкую экспедицию, этот дурацкий корабль, но сейчас этот корабль мой. Вы можете ставить цели, но приказы отдаю я. Мне можете говорить что угодно, но только попробуйте перечить мне перед моими людьми». Усмешка Рассела получилась почти злобной. Не дожидаясь ответа, адмирал развернулся и вышел из кабинета. Его волнение было вполне обоснованным. Корабль под завязку забили дорогим оборудованием. Дорогим. Один только грамм антиматерии. В этом дьявол его разберет, как он называется, анализаторе, тянул на триллионы долларов. А еще Калифорний, иридий, платина, какие-то сплавы с многостраничными формулами. Это не считая вездесущего технического золота. Черт бы побрал этих ученых, строящих свои приборы из самых дорогих в мире материалов. Превращают никому не нужное барахло в... С этими мыслями адмирал вошел в рубку. На центральном экране уже виднелся астероид, ставший целью полета. Сканеры показывали расстояние без малого 100 тысяч километров. И эти километры таяли быстро. Через полчаса корабль вышел на орбиту объекта. Рассел, будто предчувствовавший это, появился в рубке почти сразу. «Что у нас?» «Прошу!» Адмирал широким жестом показал на экран. «Он весь ваш!» Ученый подошел почти вплотную. «Увеличить можно?» Адмирал, витиевато взмахнув рукой, кивнул оператору. Изображение увеличилось. Оно на другой стороне. Когда будем там? Ленивое пожатие плечами. Минуты? Каменюка небольшая. 180 ударов сердца корабельной команды. Почти 400 Рассела. Внешне он сохранял абсолютное спокойствие, но организм сдавал с потрохами. На лбу выступила испарина, кулаки сжимались, как многотонные промышленные манипуляторы. Еще минута. Ничего. Неизвестно, кто произнес это первым.
Он просто озвучил очевидное, да? Этот кратер на поверхности астероида можно было принять за что угодно при большой фантазии. Очень большой фантазии. Рассел все тем же голосом спокойно произнес. Хорошо, готовим посадку. Тут адмирал уже не выдержал и рассмеялся. Но смех прервался почти сразу. «Сумасшедший», — констатировал военный. «Лейтенант, позовите медперсонал, у нас душевно больной». Смутившийся офицер привстал и тут же сел, наткнувшись на взгляд ученого. Но адмирал повторил раздраженно. «Это приказ!» «Я не подчиняюсь вашим приказам», — не менее резко парировал Рассел. «Это моя...» Конфликт в зародыше подавил звук нескольких очень характерных ударов по корпусу корабля. Рассел остолбенел. Корабельная команда, полностью состоящая из военных, предусмотрительность кого-то из высших чинов, мгновенно рассыпалась по боевым постам. Попадания. Касательные. Верхний уровень. Пробоин нет. Маневр уклонения. 90 минус 20. Средний вперед. Выведите его. Это уже про Рассела. Тот не сопротивлялся. Запрос связи. Разрешить. На боковом экране появилось изображение головы в балаклаве. Адмирал? Здравствуйте. Представьте меня вашим людям. Пожалуйста. Обойдешься, Маска. Ты прибыл лично? А ты ждал меня? Такие деньги. Ты соблазнился бы даже, будь здесь вся группа флотов Земля-Марс. Да. А у тебя всего 2 зенитки. А у тебя хорошие разведданные. А тобой командуют идиоты. Нечем крыть. Адмирал, все так же смотря на экран, в определенном порядке показал пальцами несколько кодов. Боевой разворот 10, минус 170, 0, 100. Один из офицеров провел пальцем по шее. Развалится посудина, товарищ контр-адмирал. Короткий взмах ладонью, все равно помирать. Рев дюз, резкий рывок, офицера вжало в кресло. Адмирал, до сих пор стоявший, бросился на пол. Раздалось несколько ударов и хлопок. Лицо на экране развернулось и почти в бешенстве крикнуло: «Не стрелять, идиоты!» Пробоины в отсеках 6, 7 и лаборатории. Адмирал поднял голову. «Маска, не стреляй по корме, все сдохнем». «Знаю, дурак. Пропусти моих людей, я заберу обору». «Адмирал!» Голос офицера был убийственно спокойным. На одной из панелей пульта мигала красная лампочка. Несколько индикаторов зашкалили. Чертов анализатор, чертовы ученые, чертова анти... Поздно, Маска. Прощай. Взрыв поглотил корабль. И что, все так и погибли? Да, вот пираты до базы вроде дотащились. Мы их кончили уже там. По молодости и я в этом участвовал. После гибели адмирала терпеть пиратов больше не стали. Просто пригнали пару авианосцев с корабля сопровождения. Они и рыпнуться не успели. А расселовский корабль в клочки разнесло. Рвануло-то знатно. Антиматерия аннигилирует с помпой. Погоди, бурлак. А чайник-то тут при чем? Так сказал же, Рассела это чайник. Когда в лаборатории борт разнесло выстрелом, давлением и дверь в кабинет вышибло. Вот чайничек-то его и вылетел в пробоину. Честно сказать, не знаю я, как он взрывную волну последующую перенес. Видимо, успел далеко отлететь, как и другое барахло. Мы же потом по всему пространству этот хлам и собирали в качестве улик. А чайник не нашли? Нашли. Оставили его, как памятник. Расселу? Адмиралу? Глупости, Васька. Человеческой глупости.